Всем большой привет! Вы смотрите мое маленькое непрофессиональное телевидение. В эфире рубрика «Бытовуха». Погода у нас сегодня действительно летняя, жаркий июль. Я хожу в одних трусах. Так, тут на моем любимом балкончике цветы, цветочки и какой-то укропчик тут. Укропчик для консерваций. Гантели, которые ни разу я еще не брал в руки. Может, когда-нибудь все-таки начну заниматься. Посмотрим. А вот, собственно говоря, и консервация, спрятанная тут под верблюжьим одеяльцем. Дима, можно размотать? Можно. Так. Как вы думаете, что закрывал Дмитрий? Что он консервировал? Угадайте с одного раза. Лето, июль, сезон огурцов. Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7 баночек получилось огурцов. Ну, согласитесь, красота. Теперь будет чем похрумстеть зимой, и будут огурчики на салатик. Ну что, ребятки, с балкона моего любимого отправляемся в комнату. Что у нас тут происходит в комнате? Прямой репортаж. Тут в комнате у нас неприлично одетый шеф-повар и очень красивое блюдо. Слушай, правда красивое, обалденно смотрится, разноцветное. Помидоры, кетчуп, морковочка, капуста. Что еще тут? Смак. Как называется блюдо? Капуста тушеная будет. Капуста тушеная. А вон и новая кастрюлька, которая понадобилась для консервации огурцов. Пришлось Дмитрию распечатать резервные кастрюли. Вот такие две у нас есть кастрюльки. Они уже старенькие, они уже немножечко, как вы видите, изношенные. Но очень хорошие кастрюльки. Они у нас давно, и я надеюсь, еще долго будут служить. Появилась у нас новая кастрюлька. Вот такой фирмы. Блестящая. Теперь у нас в кастрюльном арсенале пополнение, так сказать. Вот такая кастрюля. Красивая, блестящая. Крышка тоже красивая. Пользоваться ей очень удобно и приятно. Ребятки, смотрите, что мы купили. Представляете, не удержались. Обычно мы не употребляем сладкие газированные напитки, но уж если сильно хочется, особенно в летний жаркий день, конечно же, мы не можем устоять перед фирмой «Оболонь». У фирмы «Оболонь» очень вкусное ситро и очень вкусный лимонад. Если сильно хочется, то можно иногда себе позволить, можно иногда себя побаловать. Так, что у нас тут? Тут у нас гречка. Сварилась гречка, это будет на вечер. Гречечка у нас будет с мясом. Мясо готовилось отдельно в другой мультиварке. Прекрасное блюдо, готовится просто, стоит недорого. Далее, ребята, купили мы попробовать
Вот такой украинский хлеб. Мы пробовали кулиничи, мы пробовали какой-то другой фирмы, не помню, Сархлеб, по-моему. А это мы решили взять украинский хлеб в магазине Петриківка. Взяли попробовать половинку. Стоит половинка там 19,50. Так, купила я себе еще таблетки от кашля. Ничего не помогает от кашля. Кашель у меня очень сильный, не проходит. Не знаю уже, что пробовать. Честно говоря, готов уже на все. Так, если уже эти таблетки не помогут, придется покупать дорогущую Атму. Атма сейчас взлетела в цене, стоит бешеные деньги. Также взяли мы вот такие булочки. Такие булочки раньше в моем детстве назывались булочки алтайские. А сейчас они называются, конечно же, по-другому, потому что в Украине применять название алтайские, конечно же, нельзя. Нельзя, ребята. И вот как сейчас называются эти булочки? Знаете, как производитель называет алтайские булочки? Сейчас предлагаю вам 3 варианта ответа. Интересно, сможете ли вы угадать правильный? Три варианта ответа. Даю вам 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Правильный ответ. Булочка для хот-догу. Булочка для хот-догу. Ну, конечно же, каждый производитель алтайские булочки, алтайские рожки сейчас называет по-своему. У кого насколько хватает фантазии. Ой. В общем, мальчики и девочки, как вы слышите, проблема кашля, проблема с бронхами никуда не девается, никуда не уходит, не исчезает. Что мы только не пробовали с моим домашним доктором Дмитрием. Уже перепробовали много всего. Кашель не исчезает, наоборот, он какой-то еще более глухой, более такой болезненный, сухой. Вон, видите, даже уже прыщи повылезали уже здесь в районе бронхов. Сильная задышка, сильный кашель. Пробовали уже ингаляции, капли. Вот сегодня купили таблетки. Попробую, конечно, еще попить таблеточки. Попробуем еще заварить специальный чай, специальные травы. Сделаем еще ингаляции. Я не хожу в больницу. Я не хожу к врачам. Я не доверяю нашим врачам. Я не доверяю рентгенам в обычных поликлиниках. Уже столько я их переделал, и всегда показывают все хорошо, без изменений. В общем, все классно у вас, до свидания. Поэтому не хочу туда идти. Я считаю, это бесполезная трата нервов, времени и сил, и здоровья. Поэтому мы с Дмитрием сошлись на том, что нужно искать хорошую частную клинику, где сделают на хорошей новой аппаратуре современной компьютерную томографию. В общем, нужно искать клинику, где сделают КТ, чтобы действительно нормально провериться, посмотреть глубже на мою проблему и чтобы действительно на это посмотреть нормально, профессионально. Пусть это будет стоить денег, пусть это будет недешево, но я действительно узнаю, в чем проблема, почему у меня не проходит этот кашель, что происходит с моими легкими, с моими бронхами.
То ли это какие-то остаточные явления после коронавирусов, то ли это из-за того, что я родился и вырос на Донбассе. А Донбасс у нас промышленный регион, как вы знаете, экологически не очень благоприятный для здоровья, особенно для легких. То ли это из-за того, что я много лет курил много, курил часто, то ли это все вместе. И то, и другое, и третье. В общем, все в букете, так сказать, все в комплекте. В общем, будем искать клинику, будем искать по отзывам нормальных врачей и делать КТ. Ну а куда деваться? Здоровьем нужно заниматься. Я, конечно, не поэт, но муза иногда меня находит. Не то, что находит, а прям иногда прям нападает. Дима попросил поколыхать баночки, посмотреть, помутнеет ли рассол или нет. Ну, потому что соль украинская. Были нюансы с солью, с нашей солью украинской. Были нюансики. Очень сложно сейчас у нас выбрать качественную, хорошую соль для употребления в пищу и для консервации. Ну, посмотрим, как себя поведет эта соль, которую купили недавно. Что у нас тут в баночках? Смотрите, есть хрен, есть укроп, такие зонтики укропа, есть чесночок, соль, сахар, уксус. В общем, все как положено. Будем зимой пробовать и вам рассказывать. Вкусно получилось или очень вкусно. Ну что, друзья мои, спасибо вам большое, что посмотрели этот видеоролик до конца. Хорошего всем настроения, мирного неба, здоровья и благополучия. Включайте мое маленькое непрофессиональное телевидение. Я думаю, каждый из вас найдет для себя что-нибудь интересное. Целую. Пока.